А начинается все в зале, где стоит большая новогодняя елка. По традиции перед спектаклем проходит новогодний утренник с участием сказочных героев. После появления дедушки веселье вспыхивает с новой силой. Кстати, здесь мы видим и главную героиню премьерного спектакля красавицу Кошку, которая играет и танцует вместе с ребятами. Ну вот, наконец, елочка засияла разноцветными огоньками, и ребята пошли в зал. А мы встретились с главными героями. Как шла работа? Отлично, уже комфортно. Это мой не первый уже спектакль. Да. То есть не страшно, сэм. Не, не страшно. Наоборот. А были какие-то трудности? Нет. Кто помогала в первую очередь? Все эти персонажи, те самые дикие животные, которые стали дружить с человеком, пришли к нему в дом на правах добрых друзей и помощников. Все, кроме тигра, который лелеет злобные планы в отношении человеческого ребенка. Все эти роли играют девушки. А вот и представитель сильной половины конь в очень странном одеянии. Очень интересный костюм. Вот мы в начале спектакля выходим как деревья, то есть под нашим персонажем, под этим костюмом скрывается наш персонаж. Вот, это то есть дерево, вот мы такие. А если повернуться, мы камни. Знаменитая сказка Киплинга хорошо знакома маленьким зрителям, хотя бы по мультикам, но в музыкальном театре они видят ее впервые. И, конечно, им больше всего нравится кошка, а как же иначе? Ведь она такая красавица. Сегодня ее играет не студентка, а профессиональная актриса Ирина Низамова. Ну и как вам они, студенты, не подкачали? Да и нет, не подкачали. Хорошие, талантливые, способные. Многое, как говорится, то, что они сами не добирают, то есть от нас, от актеров, но они на себя то есть, принимают. Студентам не привыкать к большой сцене. Они участвуют практически во всех премьерах последнего сезона. Но то, что это первый их ансамблевый спектакль, вот это дорогого стоит. Вячеслав Владимирович рассказал, что на обсуждении после премьеры состоялся интересный разговор. Был очень интересный разбор полетов. Тогда они сами очень доброжелательно подмечали плюсы друг друга, говорили, где кто-то не дотянул, также критично относясь к себе. Впереди у этих ребят еще не одна премьера, а пока они от души наслаждаются и текстом, и музыкой. Вот вы здесь играете и поете и танцуете. Да. Что труднее? Совмещать. В добрый путь, друзья. Ирина Чернова, Никита Плотников. Новости дня.